Друзья, всем привет! Сегодня с вами хочу поговорить о ремне генератора, почему он свистит. Одна из причин. Поехали! Заводим машину, включаем габариты, обороты держат нормально, даю газку, падает и поднимается опять. Кто-то скажет, что это регулятор холостого хода, но он поменен, он стоит новый. Все было хорошо, даю газку. Немножко спускается, зато ремень не свистит. Включаю ближний свет и печку первый режим. Даю газку. Засвистел ремень. Очень неприятное, конечно, это ощущение, когда ремень свистит. Все внимание на твою машину, на твой автомобиль. Это, конечно, крайне как неприятно. Но вся причина, ребят, вся причина в генераторе. При включенных всех потребителей, это ближний свет, печка, ну не говоря уже о дальнем свете, он заряд выдавал где-то 11-3. Да, как только я включал дворники, он спускался вообще до 10. И поэтому я решил сюда закупить, поставить трехуровневый генератор. Регулятор, извиняюсь. Вот он, значит, этот регулятор напряжения трехуровневый. Так, его поставил. И сейчас заряд выдает отлично. Но сам генератор берет на себя слишком много света. Выдает слишком много света. То есть берет на себя. Когда включаю ближний свет, не говоря уже о дальнем, ремень начинает свистеть. Сейчас я вам покажу на примере заведенной машины в включенных фарах. Так, заводим автомобиль. Включаю габариты. Давление держит. Сейчас на середине, на втором уровне, вот напряжение показывает 14,1. Включаю ближний свет. Ровно 14. Ну, скачет 13,9, 14. Включаю печку. На первый режим. Начинает маленько посвистывать, чуть-чуть. Но сейчас я дам газку. Вот он падает до 8, потом поднимается до 9, но ремень уже свистит. Надеюсь, вам слышно. Сейчас выключаю свет, и он перестает свистеть. Генератор слишком много берет на себя света, потому что он уже мертвый. Да, токоприемный, да, это токоприемник там уже весь истерся, он уже исчерпал свой ресурс, поэтому надо менять сам генератор. Когда буду менять, сниму для вас видео и на примере посмотрим, свистит ремень или нет. Он, кстати, у меня новый ремень, я тоже поменял, стоит бошевский, но генератор мертвый. Вот в этом вся и причина. Ну что, друзья, до новых встреч. Такое коротенькое видео для тех,
Кому это очень было интересно, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Буду очень рад. Всем спасибо. До новых встреч, друзья.